В эфире телеканала БТБ выпуск новостей в студии Светлана Шевченко. С днем десантника поздравил президент Украины Петр Порошенко, военнослужащих и ветеранов высокомобильных десантных войск Вооруженных сил Украины. Крылатая пехота вписала много ярких страниц в летопись Вооруженных сил нашей страны. Голубые береты всегда были и остаются воплощением достоинства и чести, преданности своему народу и воинскому долгу, отмечает Петр Порошенко. За последние месяцы десантники заслужили себе славу легендарных воинов на передовой борьбы за Украину, за ее свободу честь и независимость за народ. Уверен, что с вашей помощью мы восстановим мир, подчеркнул президент. Слова благодарности Петр Порошенко выразил лично десантникам, которые восстанавливаются в столичном военном госпитале после ранений, полученных в зоне АТО. Многим из них глава государства вручил государственные награды. Ордена за мужество третьей степени из рук президента получили старшие сержанты Александр Пономарев и Сергей Казак, солдаты Юрий Весельский и Сергей Ильницкий. Всего с начала АТО государственные награды получили 269 десантников. Еще 531 военнослужащий награжден от Минобороны и начальника Генштаба. Кроме того, очередные воинские звания присвоены 83 голубым беретом. А полковник Тарас Синюк посмертно получил звание Героя Украины. Об этом напомнил в своем поздравлении с Днем Десантника министр обороны Валерий Гилетей. За личное мужество и героизм, проявленные при защите государственного суверенитета и территориальной целостности Украины, за верность военной присяги награжден орденом за мужество третьей степени Пономарев Александр Николаевич, старший сержант, президент Украины Петр Порошенко. Поздравляю тебя, друг. Украина, украинский народ, украинские вооруженные силы, украинские десантники гордятся тобой. Десантники это вообще как образец должен быть, образец мужества, образец военного вышка, образец выносливости. десантник это элита, элитные войска. То есть ребята находятся как, ну, как бы на постоянно, то есть всегда впереди, всегда как бы на самом тяжелом месте. За последние сутки силы антитеррористической операции освободили Красногоровку и Старомихайловку. Теперь донецкие террористы отрезаны от Луганских, сообщили в СНБО. Среди украинских военных потерь нет. Военнослужащие Насгвардии укрепляют огневые позиции в районе антрацита, поддерживают порядок, разыскивают и нейтрализуют остатки бандитских группировок в недавно освобожденном Краматорске. Тем временем боевики продолжают обстреливать украинские позиции. В частности, семь раз атаковали ракетным огнем из градов и танков аэропорт Луганска. С территории Российской Федерации обстреливают украинских пограничников. Россия продолжает концентрировать войска вблизи украинской границы. Зафиксирована дислокация систем ГРАД, передвижение колонны военной техники. Российские наемники продолжают попытки незаконного пересечения границы нашей Родины. Сегодня утром в районе населенного пункта Васильевка-Донецкой области группа террористов попыталась незаконно пересечь российско-украинскую границу и проникнуть на нашу территорию. Пограничники вступили в бой, уничтожили часть боевиков и заставили остальных вернуться на территорию Российской Федерации. Соединенные Штаты в следующем году выделят для Национальной Гвардии Украины 19 миллионов долларов. Деньги пойдут на оснащение и подготовку бойцов. Об этом сообщил пресс-секретарь Пентагона контр-адмирал Джон Кирби. Средства перечислят из Резервного фонда США. На базе полигонов в Яворове Львовской области будет создан Международный центр миротворчества и безопасности. Там с нашими бойцами будут заниматься американские инструкторы. Оборонное ведомство США хочет научить украинских силовиков, как правильно бороться с террористами. Также сообщается, что США выделяют 8 миллионов долларов для украинской пограничной службы. На эти деньги закупят новый транспорт и спецоборудование. Киевский бронетанковый завод оказался в центре громкого скандала. В ходе проверки госпредприятия правоохранители обнаружили множество злоупотреблений. В частности, руководство завода заключало фиктивные контракты. На предприятии не хватает много бронетехники и огромного количества запчастей. Открыто семь уголовных производств. По данным прокуратуры, расхитители нанесли государству ущерб на сумму в 31 миллион гривен. Руководитель завода взят под стражу. Генеральная прокуратура пока не может достать чиновников, которые были причастны к расстрелу людей на Майдане. Как заявил генпрокурор Виталий Ярема, им уже предъявлены подозрения в обвинении, но сейчас они находятся не на территории Украины. Поэтому ведомстве ожидают, что на следующей сессии парламент примет законопроект о заочном осуждении преступников, и тогда рассмотрение дел пойдут быстрее. Также Ярема сообщил, что на сегодняшний день прокуратура СБУ возбудили более полторы тысячи уголовных производств по фактам различных правонарушений в ходе проведения АТО. Почти 150 человек уже привлечены к ответственности, и в ближайшее время будут предъявлены подозрения должностным лицам Министерства обороны, которые допустили преступление по сбитому самолету Ил-76, в результате которого погибло 49 человек. Генеральной прокуратурой проводятся десятки расследований, в том числе по факту гибели 49 десантников во время того, как был сбит самолет ИЛ-76. Насколько мне известно, в ближайшее время там уже будут предъявлены соответствующие подозрения людям, должностным лицам Министерства обороны, которые допустили совершение этого преступления. Массовые убийства на Майдане не имеют срока давности. Об этом заявил президент Украины Петр Порошенко. Он отметил, что по расследованию зимних событий в Киеве и 2 мая в Одессе работает Международная следственная комиссия. Вместе с тем, темпами расследования президент недоволен. Однако он отметил, что на сегодняшний день возобновлены все уголовное производство в отношении виновников раскона Майдана. Кроме того, отстранили от выполнения обязанностей и возбудили уголовные дела в отношении судей. Также объявили в розыск 27 высокопоставленных должностных лиц. Доказательную базу Украины по этим чиновникам Интерпол признал достаточно, чтобы включить их в так называемый «красный список». При этом глава государства готов подписать амнистию для бойцов «Альфа» и «Беркута», которые воюют на Донбассе. Частина працівників «Беркута», частина працівників «Альфа» сейчас героично воюет на Сходе. Часть работников «Беркута», часть работников «Альфы» сейчас героически воюют на Востоке. Я не исключаю, что по результатам боевых операций мне придется принять решение об их амнистировании. Я думаю, что это также будет справедливо. Они кровью искупили ту вину. Они кровью искупили ту вину. В России пытаются сорвать проведение марша за федерализацию Сибири. Власти стараются убрать все упоминания в прессе и интернете о данной акции. Предупреждение Роскомнадзора из-за освещения о подготовке к маршу получили сразу 14 ведущих российских изданий. В их материалах нашли призывы к нарушению территориальной целостности страны. В соцсетях заблокированы все тематические странички. Напомню, марш за федерализацию Сибири запланирован в Новосибирске на 17 августа. Организаторы намерены требовать автономии от Москвы. Это позволит сибирякам вести льготы и дополнительно надбавки за проживание на территориях с суровым климатом. Кроме того, будет введен региональный налог на добычу полезных ископаемых. Телеканал РНТВ закрыл аналитическую программу «Неделя» с Марианной Максимовской. Она выходила в эфир 11 лет. Это была последняя новостная передача на российском телевидении, которая правдиво освещала ситуацию в стране и политику российских властей. Журналисты не боялись указывать на промахи вождей и скептически оценивали действия сепаратистов в Украине. Чего не скажешь о большинстве других новостных программ российского телевидения. Объективная критика российских властей звучала почти в каждом новостном сюжете программы «Мария». Анны Максимовской. Когда внимание журналистов приковано к законопроектам вроде запрета обуви на плоской подошве, когда люди скандируют Крым наш и не смотрят по сторонам, когда в соцсетях только прозбритые усы пресс-секретаря президента, вот тогда в Думе происходят по-настоящему важные вещи, о которых не напишет ни одна газета и не снимут ни один сюжет. Пересмотреть отношения с Россией в ответ на ее действия по отношению к Украине призывает руководство НАТО, премьер-министр Великобритании Дэвид Кэмерон. В ходе предстоящего осенью саммита НАТО в Уэльсе глава британского правительства постарается убедить лидеров стран Альянса усилить обороноспособность блока на случай нападения со стороны России. В первую очередь необходимо запланировать новые военные учения, построить дополнительные инфраструктурные объекты а также увеличить число военнослужащих в силах реагирования НАТО до 25 тысяч. Кэмерон в очередной раз обвинил Кремль в поставках оружия пророссийским сепаратистам на востоке Украины и осудил аннексию Крыма. Латвия выступает за включение сепаратистов на востоке Украины в список террористических организаций. Об этом сообщил министр иностранных дел страны Эдгарс Ринкевич. Ранее за включение самопровозглашенных ДНР и ЛНР в список террористических организаций высказался и глава литовского МИД Лина Слинкевичус. Совет ЕС уже обещал рассмотреть этот вопрос. На днях с такой же инициативой выступили и сенаторы США. Переселенцы в Донецкой области получили первую партию гуманитарной помощи от ООН. Об этом сообщили в пресс-службе Донецкая УГА. Всего в Первомайский район доставили 12 тонн необходимых продуктов и вещей. Как только люди сформируют список того, что им нужно, миссия агентства по делам беженцев ООН поставит сюда следующую партию гуманитарки. В ближайшие дни будет сформирован груз, который направят в Новоазовский район. Всего на сегодняшний день в Донецкой области официально зарегистрировались более 15 тысяч временных переселенцев. Дерево мира, победы демократии и начало процветания Украины посадили волонтеры Майдана в центре столицы. Акцию посвятили всем, кто погиб во имя свободы и независимости страны, героям небесной сотни, антитеррористической операции, а также безвинным пассажирам Боинга 777. По словам организаторов, секвойю выбрали как дерево долгожитель, чтобы увековечить подвиг героев на столетие оно адаптировано к условиям Украины. Дерево живет более тысячи лет и вырастает иногда до 100 метров. Мы надеемся, что это дерево будет расти и будет живой памятью у всех тех, кто погиб во имя свободы и независимости нашей страны. Это необходимо не только на этом месте сейчас, а вообще это должно быть во всех городах. Все вместе мы построим Процветающую страну будьте с нами. До встречи.